Значит, я представляю э, Ассоциацию банного бизнеса Украины, которая была зарегистрирована в Министерстве юстиции в, э, в 2010 году. Вот, э, значит, но в банном бизнесе э, уже довольно продолжительное время можно сказать, что мы тоже одни из пионеров так сказать, этого направления. Оздоровление нации Украины. На следующий год мы будем отмечать свой первый юбилей, 10 лет. Можно сказать, что первые так сказать, объекты по-настоящему спроектированы и построены с точки зрения правильных подходов так сказать, в Украине банных комплексов, это были, так сказать, синициированы нашими товарищами, которые вот сейчас уже доложили об этом. И дальше мы продолжаем развивать это направление через Международную академию банного искусства. Значит, если говорить об Ассоциации банного бизнеса Украины, то... Конечно, в первую очередь мы занимаемся организационными вопросами. Это привлечением, привлечением членов ассоциации в банный бизнес и в нашу ассоциацию. Вот и первая банная компания тоже состоит членом ассоциации нашей. всего на сегодняшний день насчитывается 94 члена ассоциации. Но мы, в члены ассоциации, не только ориентируем, так сказать, поступать непосредственно так сказать, структуры, занимающиеся банным направлением, но и те структуры, которые обеспечивают это направление, какие-то какие выпускают изделия для бань, для банного так сказать, направления. Это структуры, которые обеспечивают какими-то составляющими для того, чтобы, так сказать, бани работали более эффективно. Вот, в частности, у нас есть вот такие банные комплексы, как, так сказать, «Путь до здоровья» или же «Славянский эликсир», которые, в принципе, являются одними из таких передовых можно сказать, инновационных направлений, которые работают по программам Международной академии банного искусства, о которых уже говорилось здесь, применяют их на членах клуба и на клиентах, которые в общем-то эффективно влияют на здоровье, на омоложение организма человека. Они работают уже в пределах. 10 лет, пользуется большой популярностью и, в общем-таки, показывает неплохие результаты. В ассоциации организован портал специальный, который сегодня, так сказать, набирает тоже своих, так сказать, клиентов, и которые, в принципе, являются тоже нашими такими базовыми структурами, через которые мы расширяем так сказать, рынок бизнеса этого направления. Пользуется тоже большим спросом портал. И, в общем-таки, мы считаем, что это перспективное направление, которое тоже даст бизнесе нам определенный результат. Значит, мы стараемся сотрудничать э, с академическими институтами. У нас подходы в ассоциации к развитию направления в банном бизнесе. Так сказать, научно определенные инновационные. У нас, например, сотрудничество с Академическим институтом физики металлов, который создал вместе с нами 8 лет назад хорошие нагревательные приборы для бань непрерывного действия, которые адаптированы, которые совершенствуются и которые показывают очень хорошие результаты. Мы сотрудничаем с Академическим институтом гигиены и санитарной, так сказать, сангигиен имени Марзеева, с которым мы разработали положение о санитарно-гигиенических условиях при проектировании работы банных комплексов. И, в общем -таки, эти, это положение, так сказать, оно, или эти нормы, они сегодня востребованы. И многие, так сказать, участники бизнеса этого направления ориентируются, так сказать. И мы совместно с, намечаем совместно с нашим Министерством здравоохранения по санитарной гигиене проводить такие, можно сказать, и проверки, и контроли значит, банных комплексов, которые, в принципе, должны соответствовать этим нормативам. Вот. Также мы сотрудничаем с институтом Министерства социальной политики Луганским, который в этом году подготовил для нас и уже утвердили в Министерстве экономики в Министерстве социальной политики три новые профессии в квалификационный справочник Украины. Это профессия мастера банно-оздоровительных услуг второй, первой и высшей категории, профессия управителя бани лазни менеджера и профессия заготовителя банных веников. Аналога, в общем-таки, вот этим направлением новых профессий в принципе не существует сегодня можно даже без скромности сказать так и во всем мире и в ближнем зарубежье и в дальнем зарубежье мне пришлось э, приглашать э, э, так сказать, директора по культуре э, посольства России с большим интересом были прослушаны так сказать, наши сообщения были зафиксированы и в общем-то эти такое мнение высказано, что в принципе вот в России, значит, после нашего, так сказать, такого движения тоже будут, так сказать, вот эти вопросы проводиться в жизнь. И когда вот я был у нас в администрации семьи и спорта, в принципе, был задан вопрос, а почему международная, например, Федерация спортивного парения, которая, о которой тоже сегодня будет доложено? Почему международная? Да потому что в мире такой федерации не было или такого, такой организации. Мы взяли на себя инициативу Ассоциация банного бизнеса Украины, Международная академия банного искусства, чтобы у нас появилась такая международная организация, которая, может быть, будет и управлять процессами развития банного направления, по крайней мере, вот сегодня в Европе так, а потом, так сказать, может быть и на другие континенты, мы со своим предложением, так сказать, перейдем.